Как бы не прискорбно это звучало, я нигде не могу найти красивый кадр какой-нибудь, чтобы снять без мусора. Потому что вот сейчас, когда снег сошел, такое количество мусора, ну это просто, ну стыдно такое просто снимать. И очень обидно за наш город. Хочется это делать. Вот такие вот картинки красивые. Но кругом совсем не так. Вот это, например. И вот это. Тут ведь куда ни наведи камеру, здесь вот везде такое. Мне просто интересно, неужели во всех северных городах вот такое вот творится? Ну, вот когда сходит снег, и из-под снега выявляются такие вот просто кучи мусора. Вон пакет опять висит. Чайки прилетели? Ну, вот судя по тому, как здесь поломаны кустики, у нас совсем разучились чистить снег. 100% же это поломали кусты в то время, когда очищали дорогу. Так я слышала, что у нас работают приезжие неврокутинцы. Ну, те, которые на тракторах. Естественно, им все равно, как чистить. Поломают, не поломают. И они, может быть, даже не знают, что под снегом здесь кусты-то есть. Поэтому все вот так вот происходит. Когда здесь все растает, представляете, какой здесь будет газон? Ну, никакой. Ну да, прочистили. Но здесь-то все равно никто не ходит. Да здесь и не пройти. Даже если захочешь. Знаете, вот все говорят, вам не чистишь, все плохо. Вам почистили, опять все плохо. Но я согласна, что надо чистить. Но ведь можно работу свою делать аккуратно. Но не обязательно же было вот сюда вот брать и заезжать, ну, снег загружать, да, зачищать. Видно же, что здесь может все поломаться. Вот посмотрите, одно деревце сломанное. И вот уже второе сломанное. Причем эти деревья с такой любовью садили в нашем парке. Каждый год у нас, наверное, здесь по одному, по два деревца вот таким образом погибают. Ну как, ломают. О, смотрите, здесь что-то у нас строить собираются или что-то делать. Если честно, я даже не знаю, что там будет. В прошлом году перед осенью начали делать. И пока еще вот так вот все стоит. Потихоньку оттаивает, так сказать. Ну, такая немножечко грустная у нас сегодня прогулочка получилась. Это вот наш парк Победы. Еще пока весь в снегу. Ну вот, дорожки как раз таки порасчищали. Дождика.